Физкульт, привет, друзья! На связи Мускулшоп. И в этом ролике разберем основные проблемы, которые возникают при занятиях на велотренажере. И расскажу, как их устранить. Основные причины проблем с велотренажером — это два типа звука, что беспокоит в основном пользователя. Это либо скрежет или скрип, который возникает во время занятия, либо же стук. И вот эти две основные причины являются проблемами при занятиях. Давайте разберем, какая из них к чему относится и как устранить. То есть, когда вы занимаетесь на велотренажере, он у вас начинает репеть. Характер звука бывает двух типов. Это либо металлический скрежет, либо пластиковый, либо резиновый скрежет. Как их отличить? Металлический, он возникает в основном вот в этом месте, где соединяется стойка, рулевая колонка с основной рамой. Вот здесь металл трет об металл. Вот в этом месте. То есть здесь стойка одевается на центральную стойку. И когда вы сидите и раскачиваете велотренажер во время тренировки, это особенно касается людей, у которых максимально. Тренажер рассчитан на веса пользователя максимально 110 кг. И соответственно у вас тоже там килограмм 100, 105, 110. То есть предельная нагрузка на велотренажер. Ему тяжело справляться, то есть металлоконструкция не рассчитана, точнее она может и рассчитана на такой вес, но это уже предельный. И соответственно вы легко его можете раскачивать из стороны в стороны. И соответственно вот эта стойка постепенно стирает здесь краску и соответственно начинают возникать скрипы. Это основная причина скрипов в велотренажере, если скрип металлического характера. Также часто бывают скрипы, вот как сейчас, не знаю, слышно или нет на камеру, но вот пластиковый скрип. Вторая причина возникновения скрипов — это как раз вот момент, когда касаются вот эти все декоративные защитные колпачки, либо пластик основной металлоконструкции, то есть в данном случае либо подседельного пальца, либо рамы. То есть в этом месте, видите, есть зазор, здесь его нет. И вот когда вы сидите, вы немножко его шатаете и начинает пластик вот скрипеть. То же самое в рулевой колонке, здесь вот нет зазора. То есть везде должен быть, в идеале везде должен быть зазор. Хоть не обязательно одинаковый, но он должен быть. То есть вы когда закрутили все, собрали велотренажер, вы можете ножиком, карандашом сперва разметить место, где нужно подрезать вам. Здесь, либо вот здесь. В основном эти два вот элемента, которые касаются защитных кожухов, и они являются причиной этого скрипа пластикового. И можете ножичком аккуратно вырезать эти лишние миллиметры, либо там, здесь вот просто резиновый уплотнитель, поэтому ножом можно. Если у вас пластиковый, то можно напильником это сделать. То есть вы должны сделать так, чтобы везде был зазор между металлоконструкцией и пластиковым кожухом. В велотренажере есть вот крестовина основная и маховик тяжелый, который приводится в действие вращением педали. И вот как раз приводной ремень, вот этот, который передает вращение от вот этого направляющего колеса к маховику, он постепенно стирается, со временем он становится более жестким и соответственно он тоже может давать скрип. То есть если вы просмотрели, у вас здесь в этих узлах все нормально, есть зазор, ничего, металл не цепляет стойку. Вот здесь вот у вас хорошо все протянуто, либо же смазано. Я еще покажу, как здесь смазать правильно. То есть вы все эти элементы исключили из цепи возникновения скрипа, то вам остается посмотреть еще ремень. То есть вы начинаете крутить педали и слушаете, есть ли скрип именно в ремне. То есть если с ремнем проблема, он будет издавать характерный скрип. Он, когда он старый, он жесткий и он будет скрипеть. То есть это решается путем замены ремня на новый. Соответственно, какой еще может быть скрип? Если у вас, это бывает крайне редко, но бывает. И, наверное, последняя причина возникновения скрипа — это трещины в металлоконструкции. То есть, если у вас треснул металл, вот,
То есть здесь либо по раме, либо вот здесь по раме, либо где еще часто бывает, вот в этих местах. То есть вы должны просто просмотреть. Это будет скрип именно металлического характера, такой явный противный скрип, скрежет. Он будет, скорее всего, в определенных местах появляться, то есть когда вы толкаете педаль. То есть вам нужно будет визуально просмотреть. Вот вам нужно будет просмотреть визуально вот эти все швы сварные, вот эти швы, вот эти, вот здесь швы. То есть везде сварные швы. Но основная проблема это вот либо в этих швах, вот на этой стойке, либо вот здесь в элементах крепления стойки к раме. А вот здесь еще частенько бывает. Если трещина где-то и здесь есть трещина, она может быть совсем мелкая. Буквально в несколько там долей миллиметров. То будет скрипеть. И вы не будете знать, где скрипит. И как бы все вроде визуально нормально, но скрип есть. Маленькая, малейшая трещина может давать скрип. Со скрипами, с характерами звуков типа скрип мы разобрались. Теперь давайте посмотрим, какие бывают проблемы, если у вас стуки. То есть вы занимаетесь и слышите какой-то стук. Особенно это бывает, отдает в педаль. Ну, часто это бывает, что в педаль отдает. Вот этот шатун, который одевается на вал, он иногда ослабляется во время занятия. Либо же, когда вы купили тренажер, он изначально плохо затянут был. Такие тоже случаи были. То есть и вот он немножко люфтит. Соответственно, под нагрузкой у вас будет просто стук. Когда вы крутите педали в определенном месте, особенно это будет проявляться, когда вы идет уже нажим на педаль, вот в этом месте у вас будет стук. Если это с левой стороны, к примеру, у вас будет во время нажатия на левую, левой ноги. Если это на правой педали, когда вы нажимаете на правой ногой, уже крутите вниз, соответственно, там будет появляться стук. Стук глухой, практически его не слышно, его будете ощущать только. И отдавать он будет, в принципе, в ногу, в педаль. Поэтому это решается тоже легко. Вы берете вот этот винт. Во-первых, его нужно забить, вот этот вот шатун, нужно забить хорошо, плотно, чтобы он сел на палец. Чтобы плотно посадить этот подседельный палец на крестовину, на вал, вам нужно взять какую-нибудь голову, там ту же головку на 13. И, у меня сейчас молотка просто с собой нет. И плотно его забить очень сильными ударами, не так что легко тык-тык-тык, а очень конкретными, жесткими, сильными ударами несколько раз именно по головке стукнуть, по направляющей. Таким образом вы насаживаете вот этот шатун на вал. Вал он конусный, то есть вам нужно плотно его одеть на этот конус. После того, как вы насадили плотно, он не должен у вас шататься, никакого люфта не должно быть. Только потом вы затягиваете уже винтом. Винт это просто страховочный, то есть он никакой роли не играет в фиксации шатуна. Главная фиксация шатуна это тупо забить его туда. Еще бывает, такое бывает редко, но бывает. Вот этот вот провод, который натягивает, точнее регулирует натяжение пластины с магнитами. Он бывает, вот здесь видите, на хомуте он. То есть бывает так, что он немножко там дальше высунут. Вот. И во время вращения педалей он может цеплять, к примеру, об вот это колесо. То есть вот это, которое с этой стороны. То есть здесь он затянут сюда правильно. А бывает так, что его затягивают с той стороны. И он начинает просто цеплять. Вот этот трос цепляет об колесо это. Тоже просто визуально разобрали, сняли крышку, визуально просмотрели, чтобы никакие детали не касались вот этих вот всех элементов во время вращения. Вот основные типы и характеристики, и проблемы скрипа, скрежета, стука на велотренажере мы разобрали. Сейчас покажу еще, как правильно избавиться от скрипа основного, наверное, в вот этой части. То же самое, в принципе, касается и орбитреков. Это основная причина скрипов на тренажерах. Вот смотрите, видно вот эти вот места.
Вот видно, что сварка уже здесь съелась. То есть ее практически уже, вот эта рама трется об эту раму. Видите, съела, не сварку, точнее краску съела. И вот здесь как раз и будет причина скрипа. Когда у вас стойка опущена, она потихонечку, медленно шатается у вас, если не затянута стойка. И вот в этом месте как раз и возникает скрип. Как от этого избавиться? Вы берете смазку солидол, либо литол, густая смазка, и промазываете вот это место, промазываете обильно смазкой. И потом, когда вы закручиваете болты, то есть одели вы стойку заново, начинаете затягивать болты. Вот, затягивать болты, но не зажимайте его в таком положении. Вот видите, у вас есть небольшой люфт. Вот видите, вверх-вниз, там буквально 2 мм, 2-3 мм. Вот вы одной рукой подняли его, стойку максимально вверх, и в этот момент начинаете затягивать. Начинаете затягивать с центральных болтов, затяжку производите, вот, которые по центру, чтобы не перекосить рамы. И потом только затягивайте вот эти боковые, левый и правый. Таким образом у вас будет люфт, расстояние уже от стойки, и он не будет касаться, плюс у вас будет здесь промазано. То есть от этого скрипа вы избавитесь. Вот таким образом исправляется вот этот скрип, скрежет, который в центральной стойке. То же самое касается орбитреков. Вот так легко и просто вы можете избавиться от скрипа в рулевой стойке. То же самое касается орбитреков. Это основная проблема возникновения скрипа. Как, на орбитреке это практически, наверное, 80% скрипов именно по этой причине, потому что стерлась краска и у вас металл касается металла. То есть основная причина возникновения скрипов — это соприкосновение металла, голого металла с металлом без каких-либо прокладок либо смазок. Это основная проблема. То есть как это решить, я уже показал. Смазкой и тем, чтобы здесь вот был зазор в месте соединения. Все, вот таким образом вы избавляетесь от скрипов в велотренажере. Еще есть скрип в подшипниках, но его очень трудно определить неопытному человеку. То есть когда вы крутите педали, если у вас подшипники разбиты, совсем плохо выглядят подшипники в плохом состоянии, то они тоже могут давать такой своеобразный стук и небольшой скрип совсем. Его определить визуально вы никак, только разбирать подшипники, доставать и смотреть, в каком они состоянии. Кстати, вот с такими подшипниками, с такого типа, закрытого типа подшипниками, таких проблем гораздо меньше. Поэтому, когда выбираете велотренажер, обращайте внимание на тип подшипника. Как это понять, я уже тоже рассказывал, у меня есть на канале. Вот с таким шатуном, это означает, что он садится вот на такой вал, в 90 случаях процентов вот с таким подшипником. Подшипник закрытого типа будет. То есть если у вас вот велотренажер выглядит вот так, вы покупаете велотренажер вот с таким шатуном прямым. Есть велотренажеры, у которых шатун вот такой изогнутый, он заходит туда внутрь, то есть он как цельный идет. Вот там уже стоят подшипники кассетного типа, и они гораздо быстрее изнашиваются, потому что качество подшипников в основной своей массе вот кассетного типа, они далеки от идеала. Поэтому смотрите, когда выбираете велотренажер, старайтесь выбирать его вот с такими шатунами. На этом все. Мы разобрали все возможные причины скрипов и скрежетов на велотренажере. Надеюсь, было полезно. Сейчас я буду все это дело собирать до кучи. А вам приятного вечера. До новых встреч. Пока. Напоминаю, что любые кардиотренажеры с хорошей скидкой по оптимальной цене вы можете выбрать на нашем сайте Muscle Shop. Ссылочка будет внизу под этим видео. Заходите, выбирайте любые велотренажеры, орбитреки, беговые дорожки, а также шведские стенки, деревянные либо металлические. Все эти тренажеры мы доставляем бесплатно по Украине, поэтому заходите, выбирайте, подписывайтесь на канал и используйте промокод, который будет где-то вот здесь. Пока!